Немцам было важно взять Малгобек и дальше двинуться на Грозный, на Баку. До праздника Победы остались считанные часы. Жители города Воинской Славы собрались на праздничном митинге. Помним, как досталась нам победа. Ветераны, честь и слава вам. Памяти павших будьте достойны. В Карабулаке прошло торжественное возложение цветов памяти погибших защитников Отечества. Его подвигу дивизия пошла в прорыв, вышла из окружения. Герои живут в памяти народа вечно. Расскажем о боевом пути фронтовика Ибрагима Газдиева. Начало праздничного парада состоится в 10:00 от здания прокуратуры Ингушетии. Всего в нем примут участие 9 колонн различных подразделений. Затем на площадь выйдет боевая техника вооруженных сил России. Парад Победы, шествие бессмертного полка и не только. Наш корреспондент расскажет, как пройдет День Победы в Ингушетии. Показатели платежей за электроэнергию в регионе повысились на 28%. О чем еще говорилось на встрече Юнусбека Евкурова с руководителем Ингушэнерго, расскажем в этом выпуске. На канале Ингушетия Новости 24. Добрый вечер. До наступления 73-й годовщины победы советских войск в Великой Отечественной остаются считанные часы. В городе Воинской Славы Малгобеке состоялся праздничный митинг. Там же собравшиеся почтили память жертв, не вернувшихся с полей сражений, минутой молчания и возложили цветы. Красные гвоздики в руках как символ памяти и благодарности ветеранам, которые проливали свою кровь за Отечество. В преддверии великого, светлого и одновременно грустного праздника Победы сотни человек, ветераны, труженики тыла, родные и близкие участников войны, взрослые и дети, собрались в городском сквере Малгобека почтить память жертв страшной трагедии всего человечества. В центре внимания, как и полагается, ветераны Великой Отечественной, те, кто своими глазами видел слезы матерей и детей. Сегодня им как никогда приятно встретиться друг с другом, уже под мирным небом. Хизир Гулуев, защитник Малгобека, попал на фронт в 16 лет, в 1942 году. Плечом к плечу с боевыми товарищами пулеметчик, не уставая, обрушал огонь на неприятеля. Сегодня на его кителе красуются десятки наград, ордена, медали. Каждая из них была заслужена кровью. В бою Хизир неоднократно находился на грани смерти. Тогда он не мог представить, что не только станет свидетелем краха фашистской Германии, но и будет праздновать 73-ю годовщину Победы. Всегда ожидаю с большим нетерпением. Этот праздник принес нам большой успех. После войны уже 70 лет люди мирно живут. Вот видите, красавицы. Вот видите, вон дети, какие красивые. Дай Бог им здоровья, дай Бог им счастья, радости, мирной жизни, чтобы войны они не видели больше никогда. Исход Моздок-Малгобекской операции существенно повлиял на ход битвы за Кавказ, сорвав планы противника по захвату Грозненского и Бакинского нефтяных районов, тем самым приблизив долгожданную победу. Алихану Муцольгову было всего 3 года, когда началась война. Несмотря на юный возраст, воспоминания тех страшных дней навсегда остались в его памяти. Я поздравляю всех ветеранов 73 годовщины Великой Отечественной войны с победой. Поздравляю всех ингушей и всех, кто там пострадал. Чем был рад сегодняшнему дню, что дай Бог, чтобы такого войны, такого неприятного истории, чтобы никто из нас, ни молодые, ни старшие, никто не видел. Каждый из нас слышал, встречался, видел тех людей, которые были участниками этой великой битвы. И, естественно, когда сопричастие есть, это становится частью тебя, частью твоей будущей жизни и нынешней. И поэтому, естественно, мы не растеряем вот то важное, что было в их сердцах. Это любовь к родине, это верность,
Это любовь к своим семьям, к маме, папе, желание защитить их. Поздравил ветеранов и жителей города с предстоящим праздником Победы и глава Ингушетии Юнусбек Евкуров, который напомнил собравшимся о значимости Малгобекской оборонительной операции и особом вкладе ингушского народа в победу Красной Армии над немецким захватчиком. Наш народ дал большое количество героев Советского Союза. Об этом мы должны с вами говорить, мы должны помнить. Говоря о Малгобеке, в Малгобеке прошла одна из стратегических оборонительных операций. Именно благодаря Малгобеку был успех, в том числе под Сталинградом. Почему? Потому что Малгобек оттянул на себя те соединения части, которые шли на Сталинград, немецкие. Для немцев было важно взять Малгобек и дальше двинуться на Грозный, на Баку. Потому что нефтепромыслы, выход на Иран, это важно было, это была стратегия. Но здесь, под Малгобеком, командование Красной Армии сделало все, чтобы не пропустить врага. Я хочу еще раз всех малгобекчан, всех жителей республики поздравить с этим праздником, пожелать здоровья, счастья, успехов, и чтобы такого никогда ни наш народ, ни другие народы не испытывали. Не только взрослые, но и дети чтят подвиг своих дедов и прадедов. Целыми классами ребята вышли на митинг с такими знакомыми и простыми, но в то же время самыми нужными словами. Сегодня мы вышли поздравить ветеранов с их днем. Очень большая им благодарность, хотя и страшный день, но они прошли через все это. В завершении торжественного мероприятия собравшиеся по традиции почтили память погибших минутой молчания, а после возложили цветы у вечного огня. Амина Бокова, Гапурчик, Киев, Новости 24. В Малгобеке также сегодня прошло патриотическое мероприятие. Здесь вспоминали все тяготы войны. Ветераны пообщались с молодежью. Ну а заключительной акцией стала раздача георгиевских лент. Индира Манкиева с подробностями. С той страшной войны прошло уже 73 года, но отголоски все же до сих пор отдаются. Голод, холод и запах пороха. Сегодня, именно через счастливые улыбки нового поколения, судьба показывает, что все это позади. Молодежь отдает дань памяти и уважения тем, кто взамен на сегодняшнюю светлую весну отдали свои жизни. А живые свидетели с комом в горле делятся воспоминаниями. Я помню из села Сагопчи старуха чурятки молоком проносила солдатам. Мы голодали, это факт. Сама не ела, а приносила солдатам, чтобы ее сыновья вернулись благополучно с армии. Сама не ела, это Корегова. От таких женщин, ингушек было очень много. Вот смотрю я на вас, какие вы счастливые, особенно вот молодежь. Какая счастливая, симпатичная наша молодежь. Это наше будущее, принадлежит им. Организаторы акции уверены, что подобные мероприятия позволят воспитать в детях чувство патриотизма. Война не рождает сыновей, война забирает сыновей. Но Родину должен любить. Родина, она одна у нас. Мы не приходили в Германию, немцы пришли сюда. Как говорил Александр Невский, кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет. Ну а дети и сами прекрасно все уже понимают. По рассказу ветеранов они уже представили картину тех событий, которую им не хотелось бы лицезреть вживую, признаются школьники. Для начала хотелось бы поздравить всех жителей республики, да и не только, с этим великим праздником. Поздравляю вас всех с Днем Победы. Во-вторых, хочется сказать, что такие мероприятия имеют определенную роль в нашем обществе, что нельзя построить настоящего и будущего, не зная своего прошлого.
Далее, после официальной части, учащиеся приступают к акции «Георгиевская лента». Останавливая проезжие машины, ребята лентами напоминают водителям, что за окном победный май. Для всей России эта лента является символом победы, символом того, что наши деды и прадеды не зря воевали. Ну а о значимости и масштабности данной акции говорит то, что со дня существования этой акции по всему миру разлетелось более сотни миллионов ленточек. Ну а водители охотно забирают ленты, ведь среди них и послевоенные поколения, которые возрождали страну. 9 мая, это важный День Победы. До самого главного майского праздника остается всего ничего. Вся страна в едином порыве отдаст дань памяти тем, кто ценой своей жизни подарил нам мирное небо. Индира Манкиева, Рахман Цуров, Новости 24. Вспоминали героев войны и в Карабулаке. Сотрудники администрации возложили цветы у монумента солдатам, павшим в бою, на православном кладбище и в парке Славы. Залина Магушкова расскажет. Помним, как досталась нам победа. Ветераны, честь и слава вам. Анна Фролова 23 года подряд приходит к этому монументу, посвященному солдатам, павшим в боях Великой Отечественной войны. Здесь, недалеко от памятника, похоронен и ее муж. Михаилу Фролову в этом году исполнилось бы 100 лет. Женщина приехала на могилу мужа из Рязани, где она теперь живет. Здесь она не смогла сдержать слезы. Михаил воевал на фронтах Великой Отечественной войны с самого первого ее дня, а после войны 20 лет работал директором в первой Карабулакской школе. На руках вдовы осталось множество наград, в том числе и 2 ордена Красной Звезды и орден Великой Отечественной войны первой степени. Он воевал и на Кавказе. От Пятигорска и до самого Нальчика они шли пешком. Все в мундировании, в общем, все абсолютно. И направились, надо было сопку какую-то защищать там в Нальчике. Они их туда направили. И, говорит, мы по дороге спали. Я до сих пор не верю, как это спали. Спишь и идешь машинально, то есть не знаю как. Вот я не укладывается у меня. Вот, он говорит... Цветы в память о погибших на войне возложили в парке Славы. Здесь прошло традиционное праздничное городское торжество. Участвуют не только старшее поколение, но и школьники, которые должны осознавать всю значимость подвига наших героев, преклоняться пред их отвагой, стойкостью и храбростью. Сколько бы лет нас не отделяло от победного мая 45-го года, этот всенародный подвиг навеки останется в памяти потомков, как свидетельство величайшего мужества и стойкости духа, беззаветной любви к Родине. Свой достойный вклад в великую победу внесли жители Ингушетии, проявляя чудеса храбрости и героизма на всех фронтах Великой Отечественной войны. Наш священный долг – бережно хранить память о наших отцах и дедах, которые завоевали эту победу. Забывать, какой ценой нашим предкам далась эта победа, мы просто не имеем права, напоминают организаторы мероприятия. После минуты молчания началась развлекательная программа. Для горожан выступили творческие коллективы Карабулака, в том числе и детский хореографический ансамбль «Таргим». По традиции, каждый год администрация города посещает семьи ветеранов. Так, перед главным праздником страны они навестили Шафият Султыгову. Она ветеран тыла, а ее муж Мухарбек Султыгов воевал в первые годы войны на Юго-Западном фронте в звании рядового. Затем окончил ускоренные курсы при Воронежском минометном училище. А с августа 1942 года начинает службу в звании командира взвода 3-й линроты 40-го гвардейского полка 24-й гвардейской Евпаторийской дивизии. Участвовал в боях в 4-м Украинском фронте. Защитник Севастополя. Имеет награды Орден Отечественной войны 2-й степени. Его портрет среди прочих пронесут в колонне бессмертного полка. Залина Магушкова, Рамзан Миржоев, Новости 24. Мы продолжаем вспоминать героев 40-х. Сегодня речь пойдет о судьбе Ибрагима Газдиева. На фронт он попал с первых дней войны. Самоотверженно сражался до последнего и ушел из жизни, совершив бессмертный подвиг. История защитника Отечества в сюжете Жалидат Халухоевой.
Известные нам и безвестные, они до конца исполнили свой долг перед Родиной, мужественно защищая наши рубежи от немецких захватчиков в годы Великой Отечественной войны, как и Ибрагим Газдиев, память о котором живет благодаря стараниям его племянника, который бережно хранит немногочисленные газетные вырезки как воспоминания о нем. Родился Ибрагим в селении Базоркино, окончив Ингушский педагогический техникум, работал учителем в начальной школе. В 1940-м служил в Закавказье. Оттуда в 1941 году его перенаправили на фронт. После 1943 года, там после Тегеранской конференции, войска обратно вернули, договор они заключили, союзнический, что оттуда немец наступал, немец хотел оттуда на Кавказ пойти, через Иран. Войска вернулись, и последние места его, где он воевал, это был Краснодарский край. Битва на Кубани в 1943 году стала для Ибрагима Газдиева последней. Тогда, оказавшись в окружении немецких солдат, их дивизии ничего не оставалось, кроме как взвесив все шансы вплотную подойти к амбразуре и освободить проход. Хоть его никто и не принуждал, он вместе со своими земляками Гериханом Балаевым и Саадом Арсамаковым встал в строй 17 солдат-добровольцев и пал смертью храбрых, закрыв грудью амбразуру долговременной огневой точки. Сааду рассказывает, что он был ранен в голову, каску пробила пуля. Падая, скользящим взглядом он увидел, как Ибрагим закрывает пулеметную точку. Вот, благодаря его подвигу дивизия пошла в прорыв, вышла из окружения. Документы, подтверждающие арат на пути Ибрагима Газдиева, утеряны. Остались только скупые строки архивных записей и по счастливой случайности сохранившиеся несколько фотографий, навечно запечатлившие образ настоящего героя. За этими сухими и бесстрастными данными человеческая жизнь, неповторимая и бесценная. Как и в этих развернутых треугольниках желтых писем, написанных на тетрадных листках, в которых за давностью лет стерлись все клетки, только чернила памяти все так же четко видны. В одном из писем он пишет: наша армия стоит против до зубов вооруженного противника. Ну ничего, нахал исла худдат свои. В одном он пишет, вот его слова тут. И свои слова он подтвердил геройской смертью. Его подвиг остался в памяти тех, кто был рядом, став страницей истории ингушского народа. Родные и близкие Ибрагима Газдиева по праву гордятся светлой памятью об этом храбром человеке. И спустя 73 года войны они называют его в честь своих сыновей. Ведь ничто не забыто. И имя солдата тоже известно. Реда Атхалухоева, Рахман Цуров, Новости 24. Дань памяти погибшим воинам Великой Отечественной отдавали и в сельском поселении Сурхахи. В акции приняли участие работники разных учреждений и ведомств. А после эстафету памяти приняли участники марафона Победы. Отдать должное, помнить и чтить покрывших себя и свой народ неувидаемой славой, чтобы подвиг во имя Отечества не предался забвению. Сегодня, спустя 73 года Победы, возложить цветы к памятнику погибшим воинам Великой Отечественной собрались труженики тыла, родные и близкие участников войны, среди которых ветеран боевых действий Муса Тумгоев. صار ديزل ليرخب بيس حناشي تاخذ بين حبعج الله تدو حما خص حمده حناشي بينش نياخ صار حدي صار دين الله صار غوقه صار قونا شو تاخذ بين حد يند بين صدعش بين ودين خمبش ليرخمبش الحمد لله دال خواص بياخش. Дань уважения отдает и Увейс Измайлов. В годы войны, будучи 15-летним подростком, он хоть и не участвовал в битве, но все еще отчетливо помнит события тех лет, как и первые «Ура! Победа» 9 мая 1945 года. Тахана День Победы объявляется она. С площади Малголобуржвастак Велхарварк Мавари Халвари. Это Хакайдерия. В 1945 году 9 мая Хакайдерия праздник.
Сегодня нам, чье будущее освящено славой предков, забывать, какой ценой далась эта победа, просто непозволительно, напоминают собравшиеся. Ведь именно из таких ратных и трудовых подвигов, личного вклада каждого человека во все времена складывалась история нашей страны, история ее побед и достижений. Мы хотим передать своему молодому поколению ту историческую дату, о которой мы все должны говорить. Эта дата, посвященная тем людям, которые, не жалея своей жизни, боролись за нашу Родину. Спасибо всем ветеранам Великой Отечественной войны, также труженикам тыла. Счастья им, здоровья, успехов. Тем временем о ратных подвигах мужественных солдат воспевают школьники, которые, осознав всю значимость мероприятия, преклоняются перед их отвагой, стойкостью и храбростью. Закончив основную часть мероприятия, собравшиеся дали старт марафону Победы. 200 бегунов разных возрастов пробежали 6 километров, чтобы показать непреклонность духа. Быстрее всех оказался Султан Хашагульгов. И хотя его путь к победе был намного ближе, чем наших дедов, возможность показать свою волю для него оказалась не менее важна. Это очень большая значимость. Почему? Потому что я выступаю на территории своей родной республики Ингушетия. Несмотря на сложности, которые она испытала в период до Великой Отечественной и после Великой Отечественной войны, по сегодняшний день выявляю некоторые бандформирования, выполняют свои задачи. Огромная благодарность всем ветеранам Великой Отечественной войны, которые отдали свою жизнь. Ну и ребят поздравляю тех, которые сегодня стоят на родине, защищают границы республики Ингушетия. Победу наших ветеранов, павших, некоторых людей, которые своим трудом добились нашей свободы, мирного процветания нашей страны. Тем самым хотели организовать этот забег и показать, что мы со всеми жителями нашей страны вместе поддерживаем различные акции по чествованию 73-й годовщины. Все дальше и дальше уходит в историю суровые годы Великой Отечественной войны. Но каждый раз, когда приближается 9 мая, благодатная память о тех, кто ушел совсем юным в бессмертие или постарел без времени, возрождается с новой силой. Жаредат Холухоева, Адам Далаков, Новости 24. Впрочем, это далеко не последняя праздничная акция, которая прошла сегодня в селении Сурхахи. Поздравления с Днем Победы от представителей местных властей и молодой гвардии принимала вдова ветерана войны Уматгирея Муцольгова. Ната Ивлоева расскажет. Война застала Аминат еще в юном возрасте. Она пережила боль, слезы и потерю мужа. Уматгирея Муцольгова. В 1941 году он и еще 2 парня ушли на фронт. Их отправили служить в Ростовскую область. Они повидали и ожесточенные бои, и глубокие раны. Когда бойцы дошли до Волгограда, их взяли в плен. С тех пор ни о нем, ни о его соратниках ничего не известно. Кто же ходит в гости с пустыми руками? В качестве подарка глава села подарил бабушке цветы, небольшой сувенир и оказал материальную помощь. Такие визиты глава села вместе с организацией «Молодая гвардия» наносят каждый год. Ведь всего в селе осталось только несколько участников войны. Сегодня поздравляю нашу вдову Муцольгу Абидат. И сегодня мне хотелось бы поздравить наших всех ветеранов Великой Отечественной, вдов, тружеников тыла, потому что с этим днем мы обязаны им. Они жертвовали собой, они не спали ночами, чтобы мы жили. Каждый из нас просто обязан сказать слова благодарности этим бабушкам и дедушкам, ведь сегодня благодаря им мы живем в мире. От Аминат Муцольговой можно было услышать лишь слова благодарности. دال إيش من قلتش استحق ليل لازم دال خياخ يشن دال دقدو عضلتش دال ناس ليلتش أجي صومال يزوج سقول تا. А вот на другом конце села устроили целый концерт. В Доме ветеранов сегодня было шумно и весело. Для участников войны подготовили целое мероприятие. На столах разные вкусности. Ансамбль исполнял национальный ингушский танец, а вот артисты ингушской эстрады распевали военные и патриотические песни. На лицах
лицах стариков можно наблюдать лишь счастливые улыбки, ведь каждый из них заслуживает это. Поздравил ветеранов и министр труда, занятости и социального развития Ингушетии Зелимхан Котиков. Советский Союз, Россия, там, Лапа, ГДР. Дух нах бейм, дух абр табяхка, дух абр хойбор табяхка. Заны дал маршалот, бенчан дал гештот, шуаны там бусачаны дал маршалот, дал ирдур бехти вахат хэшн. Для ветеранов сегодня главное не подарки, а внимание. Наша задача помнить об их подвигах и воспитывать подрастающее поколение на примерах их героизма и верности перед Отечеством. Ната Евлоева, Рамзан Зурабов, Новости 24. И приятная новость. В республике по поручению главы региона ветераны Великой Отечественной войны получат по 50 тысяч рублей. Вдовы ветеранов по 10 тысяч рублей. А вот герой нашего следующего сюжета, участник Великой Отечественной войны Ахмед Харсиев, изменил дату рождения, чтобы уйти на фронт в юном возрасте. Таким непоколебимым было его желание защищать Родину. Мужеством и храбростью заслужил орден Красной Звезды и медаль за отвагу. Но награды при жизни так и не получил. Депутат Государственной Думы Алихан Харсиев начал искать награды своего отца Ахмеда, который в возрасте 17 лет отправился на фронт добровольцем, окончив курсы младших офицеров и приписав себе 2 года. Награды не были ему вручены, но он знал, что был представлен к ним. А после возвращения с войны их отец не стал заниматься поиском своих заслуженных орденов и медалей. Я разговаривал там в архиве, там у нас в Подольске. В 10-х числах позвонили мне с военкомата. Елена Павловна Сидорова, работник военкомата, и пригласила нас на вручение ордена Красной Звезды и медаль за отвагу. Кто получил его на фронте, фронтовики знают. Орден Красной Звезды — это самое-самое то, что мог заработать вот именно человек, который непосредственно участвует в боях и личным мужеством, героизмом заслуживает. Точно так же это касается медали за отвагу. Призван Ахмед Авдеевич был с пригородного района. Первым заданием для молодого добровольца было сформировать отряд таких же добровольцев на передовую, которое он выполнил на ура, собрав 420 человек. И двигаясь на Южный фронт, они попали в прохладном под жестокую бомбежку. Несмотря на то, что после нее осталось лишь несколько десятков человек, солдат все равно поехал на Южный фронт. Он с первых дней своего нахождения на передовой показал себя с лучшей стороны, проявляя такие качества, как мужественность, храбрость, ответственность, умение принимать правильные решения в трудные минуты. Их стали отправлять в Казахстан, ну и многие ребята, которые воевали, и командиры, не хотя их отпускать, меняли им вот это. И вот это сделал командир моего отца. Он его записал так. Потом шла через 2 месяца, шел уже СМЕРШ, 2-я комиссия, они вычищали, они просто узнали, что многие меняют, и была 2-я волна, ну хотели полностью там. Поэтому многие сегодня люди, которые вот были молодыми людьми и хорошо воевали, как это понятно, и их оставляли на фронте. Вот мой отец вот так остался на фронте. В Государственном архиве Ингушетии информации об Ахмеде, который во время войны поменял имя на Анатолий, немного. Есть лишь наградной лист, в котором говорится, что в Одессе участвовал в боевых действиях и награжден орденом Красной Звезды. За участие в боевых действиях, по-моему, при Одессе он содействовал контрнаступлению советских войск и выбивал части противников, где сказано, что он в период боя уничтожил более 30 немецких солдат, за что и был награжден соответствующим орденом. Вот, в принципе, вся информация, имеющаяся у нас, документально подтвержденная. Сыну Алихану удалось заполучить те заслуженные награды, которым представляли его отца. Орден Красной Звезды датирован от 18 апреля 1944 года, а медаль за отвагу 24 апреля того же года. В офицерском билете несколько раз написано «тяжелое ранение». Конец войны он встретил в госпитале после ранения на территории Польши. История жизни отважного и достойного сына своего народа закончилась, когда ему исполнился 41 год. Лейла Гайсанова, Новости 24. На мемориале памяти в Назране сегодня также было многолюдно. Представители общественности и молодежь в знак благодарности тем, кто оковал Великую Победу, возложили цветы к вечному огню и навестили ветеранов. Репортаж Тамерлана Хамхоева. И ныне стали знаменитыми
не должно. Абдулла Ужахов уже знает по рассказам учителей и родных, что война – это плохо. Праздник 9 мая является самым главным поводом напомнить окружающим и всему миру о героических подвигах наших отцов и дедов. Решили не отходить от этой традиции и воспитанники детского сада сельского поселения Барсуки. Впрочем, на мемориале в Назране сегодня не только они. На возложение цветов приехали и работники администрации города, и сотрудники горсовета. В общем, все неравнодушные к доблестной истории нашего народа. История России знает немало сынов и дочерей ингушского народа, что отважно защищали нашу родину. Героям вечная слава. С этим лозунгом и собрались сегодня здесь все эти люди. Сегодня действительно один из величайших праздников нашего народа. Это праздник День освобождения нашей страны от фашистско-немецких захватчиков. В этот день наши деды, наши отцы, наши бабушки, матеря освободили нашу страну от ига, от фашистского ига. И мы это помним. Мы гордимся, мы храним. Вечная слава русскому воинству и нашим героическим предкам. В первую очередь хотелось поздравить наших ветеранов, семей, уже тех ветеранов, которых с нами нету, пожелать им всего самого наилучшего, всех благ и всем нашим жителям республики мирного неба над головой, чтобы мы никогда не знали, что такое война, что такое потеря близких людей, и пожелать всем процветания, созидания и крепкого здоровья, счастья. Сразу после завершения возложения цветов организаторы направляются к ветеранам. Их осталось очень мало. Первый в списке Магомед Медаров. Совсем недавно он вернулся из Москвы после лечения. Возраст уже сказывается, по словам ветерана. Пожелав скорейшего выздоровления, гости вручили ему подарки. يا علي خضايبة سؤال مش حمي السك وديل وزنه Следующий адрес. Здесь живет Камбулат Гайсанов, живая легенда в истории ингушского и российского народов. Обойти вниманием его сегодня собравшиеся просто не могли. Ветеран очень обрадовался приходу гостей и встретил их стоя. Юнусбек венчул тяж, ханз мелмысал ханз стройка живен хаеш. Веймех хамал дер веймыди голгашмыди. С каждым годом людей, которые храбро сражались, защищая нашу общую родину, все меньше. И в наших силах сохранить для потомков память о них и их славных подвигах на фронтах Великой Отечественной. Тамерлан Хамхоев, Хамзат Халухоев, Новости 24. Одним из главных символов праздника Победы считается георгиевская лента. Мэрия Магаса организовала акцию по раздаче двухцветных лент. В столице также прошел пробег ретро-автомобилей. Ну а учащиеся школы гимназии Марем подготовили мероприятие «Память сердца». Обо всем подробно Хади Бекпузарова. День Победы – это праздник, которого ждет вся страна с нетерпением. Это весеннее торжество ассоциируется у всех с парадом, шествием и, естественно, концертом и салютами. Накануне главного праздника страны проходят различные акции и мероприятия. К примеру, мэрия Магаса организовала сегодня раздачу наклеек в виде георгиевских лент автолюбителям, чтобы украсить символом Победы машины. Помочь в этом деле вызвались и волонтеры. С разрешения водителей они фиксировали на окна автомобилей эти наклейки. Недавно мы раздавали ленточки, то есть, которые могли просто приделать к вещам, к костюмам. Сейчас же ленточки мы делаем, чтобы больше можно было уже их наклеить для машин. Даже сами люди говорили, что это намного было бы удобнее. Каждый водитель не прочь получить георгиевскую ленту, ведь именно она и является тем символом победы, ради которой миллионы людей отдали свою жизнь. Я поздравляю всех жителей нашей республики с великим праздником Днем Победы. Этот праздник действительно, он и со слезами на глазах, особенно он важен для нас, потому что наши соотечественники, как мы знаем, многие тысячи людей, наших земляков, воевало на фронтах, многие тысячи погибли. И вот благодаря вот этому ратному подвигу сегодня мы можем свободно общаться, свободно ездить, проявлять свою инициативу, строить свою республику. Мы бесконечно благодарны тем, кто не вернулся с полей, дал
Кроме всего прочего, мэрия Магаса организовала автопробег ретро-автомобилей. Эти машины передают дух того времени и олицетворяют мощь советской техники. Колонна проехала от Аланских ворот и по всему городу со знаменами Победы. А возглавляли этот парад ветераны, а также вдовы ветеранов. Сегодня вот это мероприятие, оно призвано напомнить нам и всем жителям, что какой ценой, тяжелой ценой досталась победа. И мы сегодня, благодаря тем подвигам, героизму, мужеству наших мудрых, очень мужественных, великих предков, сегодня живем в свободной, независимой, великой стране. А сотрудники Минтруда решили поздравить самых важных участников завтрашнего парада – ветеранов. В нашей республике их осталось только 4. И наше поколение должно помнить, что именно им мы обязаны жизнью. И этот праздник – лишь еще один повод поблагодарить их за героизм. По поручению главы республики представители Минтруда вручили ветеранам и их женам подарки в виде денежных средств. Это он бусадух ветеранов бац, висагмават республики бусара. Я же ворби бежнах по, ахар том бяб вей бандош, вей там спара дах дош. А также сегодня в школе-гимназии Мария Магаса прошло мероприятие «Память сердца», в котором приняли участие учащиеся 2-11 классов. Направлено оно на сохранение памяти прошлого и формирование чувства патриотизма в подрастающем поколении. Сами дети были заинтересованы этой темой, так как о войне знают много. Когда началась война, когда она закончилась, о наших героях, о героях-ингушах, которые раньше не озвучивались. Вот. И вот впервые у нас проведены открытые классные часы практически во всех классах. Я имею в виду именно открытые классные часы, где посещали все и родители, и взрослые. Каждый из них отлично знает, что за день 9 мая. Также ученики наслышаны о подвигах наших воинов в годы Великой Отечественной, поэтому они с большим интересом приняли активное участие. Как признаются организаторы, не всех желающих получилось задействовать, так как их было очень много. Но это не последний праздник Победы и мероприятие в школе, так что у ребят еще будет возможность себя показать. Я хочу пожелать ветеранам долгой жизни, крепкого здоровья. И я очень хочу выразить им благодарность за то, что они защищали нашу Родину. Спасибо им. Я поздравляю всех людей с этим великим праздником. И я желаю им, чтобы никогда больше не было такой войны, чтобы всегда на земле был мир. Сохранение памяти о боевых подвигах и войне действительно очень важно. Ведь, как говорится, новая война начнется тогда, когда люди забудут трагедию прошлой. Хади Бекбузарова, Аслан Героев, Новости 24. Стихи и песни военных лет, истории героев Великой Отечественной звучали сегодня и в столичном лицее и детском саду №1. Воспитанники сказали спасибо за мир героям войны и красочным флешмобам. Такой дышала тишиной, что вся земля спала. Казалось, кто знал, что между миром и войной всего каких-то 5 минут. В этих словах боль и память, которая с годами становится только сильнее. Каждый год в преддверии Дня Великой Победы в этой школе звучат песни военных лет. Для Дания Евлоева это особый вечер. Ее дедушка, ветеран Великой Отечественной, так и не почувствовал вкус победы. Он помогал бедным, раненым с их нуждами. В честь него названа улица и его имя на плите на Бегуф. И в честь него я хочу сейчас рассказать стишок. Дороги нашей славы не заросли травой, горни, заре кровавой, не проиграл отбой, во тьме непроходимой, тревожной и остры. На фронт многие уходили еще детьми, но там в боях забывали свои года и становились намного старше. В войне не объяснишь, что детство не должно быть таким хмурым. Учащиеся со всей ответственностью пытаются передать атмосферу Великой Отечественной. Больше всего мне жалко детей, которые погибли на этой войне. По статистике всего их 11 миллионов.
И мы очень долго готовились к этому мероприятию. 9 мая – это просто незабываемая дата, мы должны чтить эту дату. И, конечно же, мы никогда не забудем то, какой ценой нам досталась эта победа. Здесь также организовали флешмоб – перестроение учащихся импровизированной девятки с последующим преобразованием в слово «мир» с целью показать, что молодежь чтит и помнит подвиги защитников нашей отчизны. Мы приурочили это мероприятие к 9 мая, ко Дню Великой Победы. Победа, бесспорно, самая великая из всех побед. Вообще из всех войн это была самая страшная война и по количеству жертв, и по количеству тех трагедий, которые произошли в ходе этой Великой Отечественной войны. Чтобы дети понимали, что они должны беречь. Чем больше они будут знать о том, какой ценой была завоевана эта победа, тем ценнее для них будет сегодня мир. Подобные мероприятия позволяют воспитать молодежь в духе патриотизма, ценить и уважать этот праздник и людей, которые подарили нам возможность каждое 9 мая отмечать День Великой Победы. Шайрадат Халухоева, Лариса Аздоева, Адам Далаков, Новости 24. Ну а для жителей сельского поселения Майское 8 мая служит поводом для встречи. В преддверии праздника местные жители погрузились в праздничную атмосферу. Устроили мини-парад, концерт и даже выставку редких автомобилей. Репортаж Ирины Тичоевой. Каждый год 8 мая в преддверии Великой Победы они собираются здесь, в родном Майском. Специально для того, чтобы увидеться с односельчанами и одноклассниками. С годами все разъехались по разным городам, поэтому воспоминаний много, и все спешат ими поделиться. Приезжаем вот сюда на 9 мая, приезжаем. Мы очень рады встречаться с нашими одноклассниками, с нашими друзьями. Мы очень любим этот поселок, любим этих людей. Здесь у каждого своя история и свои воспоминания. Традиционно поднимает всем настроение Анатолий Тутучев. В этом селе он прожил 36 лет, профессиональный певец. Для встречи отложил все свои дела и приехал разделить радость вместе со всеми. Мы никогда не разделяли. У нас была команда, футбольная команда, которая 40 лет назад единственный раз чемпионом Осетии стала. Вот один из представителей, Хасан Евлоев, играл в этой команде. Мы делали в том году юбилей, но праздновали его в Назране. С ребятами, мы с ветеранами Назране встречались. Учащиеся школы, победители регионального конкурса «Лучшая речевка» специально для собравшихся организовали мини-парад. Помимо приглашенных гостей разделяют праздник жители села, которые вместе со своими детьми, внуками напевают песни военных лет. Я увидела всех тех, которые жили лет 20 назад, даже, можно сказать, 30 лет назад. Все свои 48 лет я здесь прожила. Все эти люди, которые здесь находятся, я всех их знаю, глубоко всех знаю. Интересно тоже. مسخن حأخرج صعبتها ويشت بياخا غاسقي مسخن يشلوك جار كلرчан самокудуа. Приятно очень, поэтому пришли мы. Организатор мероприятия Ахмед Майсагов – коллекционер редких автомобилей. Сам коренной житель сельского поселения. Считает такие мероприятия просто необходимыми, ведь каждый должен помнить ветеранов Великой Отечественной. И ингуши, и русские, и осетины, и армяне, и грузины, ну, белорусы, украинцы, все, кто здесь жил, а тут вообще Майское было интернациональным селом, вот они приезжают. Сейчас вот вы можете посмотреть, тут и учителя бывшие наши, вот они тоже, ну, добрая такая вот, знаете, вот ностальгия по добрым, хорошим временам, и сейчас мы пытаемся вот возрождать вот эти добрые традиции. Специально для собравшихся здесь же организовали выставку редких автомобилей, где каждый желающий мог прикоснуться и даже почувствовать себя в роли водителя. Эти модели в свое время считались настоящим достижением отечественного автопрома. Победа, ГАЗ, Нива, Волга. Конечно, сегодня их редко встретишь на дороге, и они являются настоящей легендой. Ну а праздник продлится до самого вечера. Впереди у сельчан банкет и много душевных разговоров. Рина Цичоева, Мухаммед Миржоев, Новости 24. Далее короткая реклама, а вот что вы увидите во второй части выпуска. Парад Победы, шествие бессмертного полка и не только. Наш корреспондент расскажет, как пройдет День Победы в Ингушетии. Показатели платежей за электроэнергию в регионе повысились на 28%. О чем еще говорилось на встрече Юнузбека Евкурова с руководителем Ингушэнерго, расскажем в этом выпуске.
автомобиль может стать твоим. Соверши покупку от 5000 рублей в Поиск.com и получи свой шанс выиграть автомобиль и другие ценные призы. Акция действует по 21 июня 2018 года. Подробности в магазинах Поиск.com. Назрань, улица Евлоева, 41. Продолжаем выпуск. Ингушетия, как и вся страна, в ожидании наступления утра, того самого Победного дня. В рамках празднования Дня Победы в республике пройдет парад Победы, шествие Бессмертного полка, насыщенная концертная программа и не только. О том, что ждет жителей и гостей республики 9 мая, расскажет Зелимхан Калоев. Начало праздничного парада состоится в 10:00 от здания прокуратуры Ингушетии. Всего в нем примут участие 9 колонн различных подразделений. Затем на площадь выйдет боевая техника Вооруженных сил России. В механизированную колонну парада войдет 6 видов техники. Ну а после парада традиционно начнется шествие Бессмертного полка, который стартует в 11:00 от здания гостиницы «Артис Плаза» до площади Согласия, где примут участие несколько тысяч родственников участников Великой Отечественной войны. Сразу после шествия Бессмертного полка на площади состоится большой праздничный концерт с множеством сюрпризов, где жители смогут услышать не только новые примеры песен о героях участников Великой Отечественной, но и давно полюбившиеся песни военных лет. Здесь также выступит большой коллектив, астраханский ансамбль песни и танца, который приехал с премьерой песни, с премьерой постановки концертной «Этот День Победы». Вот, поэтому я приглашаю всех жителей сюда на праздничную площадь. Концерт будет идти более 3 часов. Все, кто желает, смогут подпевать, быть соучастниками этого прекрасного мероприятия. Мы включили в концерт самые лучшие исполнения самых лучших наших артистов. Это и вокальные группы, это и выступления нашего лучшего коллектива Государственного ансамбля народного танца Ингушетия. Думаю, что всем, кто неравнодушен к истории ингушского народа, к истории России, все, кто чтит память наших великих предков, которые отдали свои жизни за спасение нашей страны, их ждет приятное вот такое вот мероприятие. На площади Согласия подготовка идет полным ходом. Организаторы делают все для того, чтобы в этот день жители и гости столицы смогли окунуться в настоящую военную атмосферу. На развернувшейся сцене артисты Русского драмтеатра готовятся порадовать зрителей новыми произведениями. Сейчас же они проводят генеральную репетицию, где подготовили небольшой, но очень трогательный отрывок. Показана вся история одного класса, то есть это известная история, основана на реальных событиях, когда погиб целый класс. Они всем классом ушли на фронт, и как бы по одной из версий осталась одна девочка. Вот это наша главная героиня Мадина Костоева. В общем, там будет экран, на котором будут фотографии всего класса. Ряд пример ожидает собравшихся, посвященных участникам Великой Отечественной, в том числе офицеру-разведчику Абдуле Цароеву и легендарной ингушской горянке Асият Тутаевой. Прозвучат впервые на ингушском языке. Примеры порадуют и юноармейцы. Юные орлята выступят с песней «Бессмертный полк». Мы выступаем не впервые, мы в Москве, везде наши орлята выступали, всегда выигрывали и все такое. Но мы, конечно, это волнительно, когда будем выступать перед ветеранами, и это, конечно, очень волнительно. Ну а в Насыркорте на мемориале памяти и славы празднование начнется с возложения цветов вечному огню с участием главы Ингушетии Юнусбека Евкурова. В Магасе к празднованию Дня Победы все готово. Организована площадка со скамейками, палатки, в которых уже скоро появятся различные угощения. Ну а в Сунже совместно с клубом БМВ специально в честь праздника будет организована автогонка. Но это еще не все. 9 мая мы будем раздавать, волонтеры наши будут раздавать хворост суакаш по-ингушски, и водичку, то есть, чтобы ветеранам не было жарко, чтобы людям не, в общем, чтобы никто не остался расстроенным, разочарованным, чтобы всем праздник понравился. Поэтому ждем всех желающих, надеемся, что все останутся довольны. Мы также еще проводим флешмоб в социальных сетях. Юноармейцы и школьники зачитывают свои стихотворения, пожелания ветеранам, выкладывают их с хэштегом «Спасибо деду за победу». К празднованию основательно готовится и национальная телерадиокомпания. Специалисты настраивают аппаратуру для того, чтобы каждый, у кого не получилось прийти на праздник, смог лицезреть все торжество, сидя возле своих телеэкранов. В честь Дня Победы подготовлена и специальная сетка вещания, которая включает в себя всевозможные военно-патриотические программы, документальные фильмы не только на русском, но и на ингушском языках. А прямое включение начнется с 10 часов утра и завершится праздничным салютом.
Стоит учесть также, что многие 9 мая столкнутся со сложностями при въезде в столицу. На время проведения праздничных мероприятий в Магасе с 6:00 будет ограничено движение транспорта. Перекроют все выезды на проспект Зятикова от въездного поста ДПС, а также изменится и движение общественного транспорта. Организаторы, в свою очередь, просят автолюбителей с пониманием отнестись к временным неудобствам и заранее выбирать пути для объезда. Зелимхан Калоев, Сурхок Усиев, Новости 24. Уровень оплаты за потребленную электроэнергию в Ингушетии за первый квартал этого года составил 86%. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года этот показатель повысился на 28%. Об этом в ходе рабочей встречи с главой Ингушетии Юнусбеком Евкуровым доложил директор филиала МРСК Северного Кавказа, руководитель Ингушэнерго Султан Тичоев. По его словам, ситуация с платежами за электроэнергию в регионе заметно улучшилась. Это обусловлено организацией и размещением дополнительных пунктов приема платежей, внедрением дистанционных способов оплаты. Юнусбек Евкуров обратил внимание Тичоева на необходимость ежемесячно докладывать о ситуации с текущими платежами, задолженностях и количестве необоснованных расчетов. Участники встречи также обсудили вопросы реализации инвестиционной программы по возведению подстанции Плиева-Новая и реконструкцию электросетей в республике. По словам руководителя субъекта, замену линий электропередач необходимо начать с наиболее проблемных районов. Юнусбек Евкуров поручил в ближайшее время подготовить план-график технических работ, а также изучить ситуацию в новостройках. Сегодня в парламенте прошло еженедельное заседание Совета Народного собрания. В процессе обсуждения законопроектов депутаты затронули вопрос, связанный с отсутствием воды в некоторых сельских поселениях республики. В адрес парламентариев стали поступать первые тревожные сигналы от людей, проживающих в сельских поселениях Плиева, Кантышева, Верхние Очелуки. Средства бюджета планируется направить на улучшение водоснабжения 10 населенных пунктов республики. Члены Совета рассмотрели 17 вопросов, касающихся социальной сферы общества, административной ответственности за совершение отдельных правонарушений, ограничения потребления алкогольной продукции на территории республики и охраны окружающей среды. Во Дворце спорта Магас имени Берда Евлоева прошел открытый республиканский турнир по дзюдо среди младших юношей. Соревнования уже традиционно приурочили ко Дню Великой Победы. Свои поединки участники посвятили памяти ветерана двух войн Аюпа Ганиева. Михаил Тангиев расскажет. Всего на этот турнир заявлено более 300 спортсменов из Ингушетии, Чечни, Дагестана, Северной Осетии и Кабардино-Балкарской республики. Участники соревнований проводят схватки на 4 татами и оспаривают звание лучшего в 19 весовых категориях. Одним из первых на ковер выходит Ахмед Аздоев. Несмотря на свой юный возраст, он уже имеет немалый опыт в этом виде спорта, благодаря чему дзюдоисту потребовалось меньше минуты, чтобы одолеть соперника. Каков был твой соперник? Насколько он был сложный для тебя? И как тебе удалось победить? Он был чуть-чуть силен, но я сделал ему чистый пон. Следующая пара борцов выступает в весовой категории 35 килограмм. Несмотря на юный возраст, оба спортсмена уверенно чувствуют себя на татами и всячески пытаются провести прием своему оппоненту. В какой-то момент Рамзану Исмурзиеву удается взять инициативу в свои руки и зрелищным броском вырвать победу у соперника. Каким приемом ты его победил? С колени. Бросок с колени, правильно? Да. Скажи, какие у тебя планы, кем ты мечтаешь стать, когда ты вырастешь? Я хочу стать олимпийским чемпионом, дзюдоист. В зале спорткомплекса Магас присутствует множество зрителей, которые пришли поболеть за своих фаворитов. Али Арсельгов считает, что проведение подобных мероприятий крайне положительно скажется на подрастающем поколении и развитии спорта в нашем регионе. У нас подрастающее поколение, если будет заниматься в секциях, которые сейчас в последнее время очень сильно открылись у нас в Ингушетии, наше поколение вырастет намного здоровее. Общее время схватки составляет 2 минуты. Особых изменений в регламенте правил нет. Но в связи с тем, что здесь выступают маленькие дети, были сделаны исключения в виде запрета на болевые и удушающие приемы. Ребята очень показывают зрелищную борьбу.
И мы очень рады, что они приехали. И наши ребята от них очень настраиваются еще больше на схватки. Соревнования проходят при поддержке Министерства внутренних дел Ингушетии и Дворца спорта «Магаз» имени Берда Юлоева. Турнир посвящен памяти ветерана двух войн Аюпа Ганиева. И сегодня здесь присутствует внук участника боевых действий. В этом соревновании сегодня борется один из его правнуков, Ганиев Амин Бесланович. И хочу поздравить всех ветеранов. Мы помним их, гордимся нашими ветеранами. Дай Аллах им крепкого здоровья, долгих лет жизни. Подготовка к турниру проходила на самом высоком уровне. По словам директора Дворца спорта «Магаз», с каждым разом на подобных соревнованиях зрителей все больше и больше. Да и сами участники с удовольствием приезжают сюда. Видно по настроению детей, как они готовятся, как они стремятся к победе. Поэтому я оцениваю как хороший турнир. И я думаю, это будет как бы поддержка нашим юным спортсменам. Соревнования продолжаются, ну а совсем скоро начнутся финальные схватки турнира, победители которых получат соответствующие награды в виде кубков за первые, вторые и третьи места. Михаил Тангир, Рамзан Мержоев, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.